Всем привет, с Крипер Динамит. Простите, 100 лет не снял видео. Простите, обзор набора точно не будет, потому что уже приопоздал я с этим. Но может быть, я сегодня попробую сегодня скачать через торрент. Привет, сосед. Мне пофигу, какая у меня будет альфа. Может быть, третья, может первая, может вторая, может при альфа вообще. Мне даже при альфа будет хороша. Я не знаю. Буду пока все рассказывать на фоне Clash Royale. Ну вот, короче. Я не знаю. Я же приболел. Чуточку. Привет, привет. Сегодня открыл клановый сундук. Было четко. Моя колода. Так. Ладно. Заморозка. Нафиг. Не буду ее использовать. Так, моя скелетная колода. Да. Попробую скелетный тащить. Ну ладно. Если я ее скачаю, ну я сниму видео, когда я буду ее скачивать, и вы будете знать мои эмоции этой фигни всей. Ахинеи, давай, дебил, реклама дебильная, тупорылая. Ой, сейчас я начал. Давай, бери, тупорылый ты, молодец. Супергерой, супер магический, я думаю, супергерой. Эй, читер! Читер. Читер. А, он не читер? Какого фига тогда? Какой фиг тогда он живет, а? Ну, что происходит здесь? Что здесь происходит? Давай, армию накапливай, мать твою, армию. Короче, ладно, я затупил. Короче, вы будете видеть все мои эмоции. Простите, эмоции. Так что, если вам это понравится, то поставьте лайки. Ставьте лайки. Чё, сейчас офигеешь, братан. Короче, сейчас, наверное, это будет видео все-таки чуть-чуть повыше. Посвящено Clash Royale. Простите, опять же таки. То он читер. Говорю, он читер. Опять. Шар. Походу, он тоже скелетной колодой играет. Ну, и он просто лох. Походу, он лох со скелетной колодой. Тоже довольно хорошее предположение, что он лох со скелетной колодой. Отличное предположение, просто отличнейшее. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Они сейчас ее зафигачат. Должны, по крайней мере, да? Говорил же. Ведьма. Фейспалм ведьма. Не знаю, что сказал, какой фейспалм нафиг. Ну, короче, так. Ну, все так легко и просто. Это только трусы Фроста легко и просто. Только у Фроста все легко и просто. Короче, ладно, я полную бредятину несу. Полную чушь, как всегда. Просто чушь собачью. Просто сейчас тащу по жесткому. Ну, потому что это я. Как же без меня? Без моей собачьей чуши, без моей дебильной туши, без моей дебильной ноши на моей кокоше. Как всегда, я несу полную бредятину. Я же говорю, я полную бредятину несу. И сейчас его. Спасибо. Удачи. Тудун. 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 Ну, короче. Ждите. Вот нафига мне эта ярость. Вот она мне за кой сдалась-то, а? Вот она мне за кой сдалась. За какого фига? Она мне нужна, простите. Блин, поскорее бы этот электромаг открылся уже. А здесь я могу сказать, кто здесь. Здесь палач, клон гоблинов. Этот. Забыл. Короче, гоблин, который стреляет фигней всякой из трубочки. И... эти 4 варвара, которые несут бревно. Вот кто здесь. Покидает клан. Ну... Геймис Ганстер. Он против. Надеюсь, это тот самый.
фигня, которую можно выбирать. МФТБ. Нет. Кто ж чего выберет? Ладно, посрать. Да. На этом я все-таки, наверное, закончу. Не знаю. Странное видео, может быть. Но я сказал про новости. Да черт возьми. Простите за кашель. Да блин. Простите за кашель. На этом. Да. Бесит уже. Ладно, реально, простите за кашель. Всем удачи. До новых встреч. Пока. Всем пока. Пипец, блин.